Неравномерный износ цепи. Как все это дело выглядит? Видим, цепь расслаблена. Проворачиваем покрышку. Цепь как струна. Просто вот как струна она. Проворачиваем. Цепь ослабла. Проворачиваем. Она опять у нас натягивается. При движении слышим щелчки характерные. Слышно. Лечится это все дело заменой цепи и звезд. Цепи звезды у нас новые. И слушаем. Идеальная тишина. Никаких скачков, никаких рывков, никаких щелчков и треск, ничего этого нету. Везде равномерное натяжение цепи у нас. Поэтому, ребят, если у вас появились скачки, щелчки, вы знаете, что делать. Снимаете старую цепь, звезды и несете все это дело в помойку.